А как я там проеду по воде? А? Ну как водичка, Серега? Я тебя закидал? Сорян! Всем привет, парни и девчонки! С вами я, Эндуро Мастер. Вчера у меня был день рождения, и моя жена подарила вот такую замечательную дудку. Теперь комары, оводы, слепни и клещи будут разбегаться в разные стороны. Класс! А еще эта дудка обладает волшебной способностью. Если подудеть 3 раза, то я сразу же попадаю в свою экипировку. Давайте проверим. Та-дам! Согласитесь. Правда, я хотел другую джерси и другие штаны. Да ладно, нормально, какая разница, в чем гонять. Ну что ж, я нахожусь в силищах. Все утро сегодня шел дождь, а сейчас вот такая замечательная погода. Где-то там далеко-далеко в лесу по треку гоняют наши пацаны. Сейчас поеду их искать. О, как комары сразу в стороны полетели. Офигеть. Просто как лед все. Ну вот, тут уже следов нет. Нет, они здесь сегодня не ехали. А, нога тонет, блин. Ё-моё! Провалился в какахи в эти. Жесть. Надо назад повалить отсюда. Зря сюда спустился. Как закидывает меня сзади грязью. Просто, наверное, вся спина уже в грязище. Ха! Вообще, это вот он просто на заблокированных колесах так ездит. Ёперный театр. О, как подбивает. Колесо пошло по корню влево, и все. Ни черта не видно. Какой-то нездоровый звук от него. Вот это я зачем так поехал, не знаю. Нужен разгончик. Ё-моё. Не устоять. Просто жесть. Кажется, что я тут хрен еще разгонюсь. Отсюда. Не думаю, что он поедет. Да. Сколько комаров. Нет, зашибись. Уже еду не туда. А нет, туда. А как я там проеду по воде? А потом куда? На камень? Между камнями? Сань, подержи мотик.
Я пойду Серегу сниму. Сейчас, блин, я сниму не какузи, а свое купание. Ну как водичка, Серега? Классно? Тепленько? Чуть-чуть не хватило. Вован, как ты там? Все. Вообще. Комаров, сколько, два. Дудка, отгони их! Надо как-то клапан у заднего устроить. Смешно! Я тебя закидал? Сорян! Жора! Ставьте лайки. Пока-пока. Увидимся.